Получили ключи от новостройки, не знаете, что делать дальше? На объекте нет стен, и непонятно, как грамотно возвести перегородки. Непонятно, как распределить помещение между всеми членами семьи и как грамотно сделать электрику и сценарий освещения. Это все решается просто. План такой. Во-первых, нужно продумать расстановку мебели. Во-вторых, сделать грамотный план освещения и электрики на объект. В-третьих, необходимо продумать стилистику объекта и сделать все в рамках одной концепции. Приходите на консультацию, и мы подробно расскажем, что входит в наш дизайн-проект, покажем примеры и объясним, как именно мы работаем.